Я всегда сплю с закрытым шкафом. Всегда. В детстве я боялась, что кто-то выйдет. А теперь? Я просто не люблю, когда он открыт. Прошлой ночью, проснувшись около 3, я услышала стук. 1. Потом тишина. Я не сразу понял, откуда он. И тогда услышала 2. Чуть громче. Стук донесся из шкафа. Я посмотрела, он был приоткрыт. Хотя перед сном я точно закрыла его. Я встала, медленно подошла и резко распахнула дверь. Там ничего не было. Только мои вещи. Я нервно рассмеялась. Но уже собираясь снова лечь, я увидела на внутренней стороне двери царапины. Будто кто-то пытался выбраться. И тогда я услышала шепот прямо у уха: «Спасибо, что послала меня».